А он вот чего вы к нему Привет документ, Человек в рушении. Нет, что вы к нему пристали. Вы понимаете, что вы делаете? Вся Украина в шоке Просто. Вся Украина от этого в шоке. Чего? Что, чего? Потому что вы нарушаете. Вы все нарушаете, все только что так а можно нарушить, нарушить, вы нарушаете. А что мы Вопрос вам. Почему вы его остановили? На каких основаниях? Он что, преступник? Нет, подожди. А мы преступник? Нет, а что вы его такое? остановили? На этих зонах, на этих зонах, он знал, мы не Вы понимаете, что вы все нарушаете, вы все законы нарушаете. Вся Украина в шоке. Вы понимаете, что эта пружина когда-то взорвется? Или вы думаете, что все просто так? реально, вы подумайте, вы просто подумайте, что вы делаете. Нет, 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 послушайте. Выконывать обовски э, с Конституции и законов все одно. А когда нарушается все, все нарушается. Просто все, человек идет, пусть идет, вы чего его остановили? Чего вы цепляетесь? Вы все нарушаете, вы действуете вне закона. Есть закон, есть Конституция, вся Украина на депакт. Вы перевернули все. Вы, вы просто выполняете преступные но приказы. Честь, нет, честь, подождите. Честь, Завтра твоего отца, твоего брата, брата твоего брата потянут, заломают. Что, нормально, но ну, это будет нормально? Не, не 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 нет. Нет, чего вы его остановили? Вопрос. Чего? Это На, это как как На, На каких основаниях? На каких основаниях? На каких основаниях вы его... Какие статьи? 15 статья Конституции. Пожалуйста, читайте. А какая национальная полиция? Объясните мне. При чем тут террор? Я же понимаю, что вы его остановили. Вся Украина в шоке, я вам это говорю. Вы зачем его остановили? Человек себе и шел, вы подошли, документ, пошел, преступники, я понятно. Это раз. Во-вторых, я вам скажу, что вы его остановили. У вас бронь. Если вы не будете таких останавливать, просто людей. Вы не, значит, вы пойдете. Вы не хотите воевать. Почему кто-то должен? Все Я должно не быть на основании закона. Чего будем там? Вы чего не можете брат, есть, там, Правильно. Ваня. Поэтому он, он и шел, и пусть идет. Не, так вы хотите, что не, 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 смотрите. У вас это хлопцы с педрозами. За, за родичей вы говорите. Вот дивиться, вот дивиться, вот дивиться. Вот сейчас бы у нас с вами этого разговора не было. Вот сейчас бы не было, если бы не происходил весь тот пиздец, который происходит ну, в Украине. И вы знаете это, и я вижу, что вы понимаете. Но вы почему-то это все выполняете. Так, не, не очень Под... ошибаюсь. Хорошо, понимаете. он вам не показал документы дальше. Что? 185, смысл, но закон вымыслил. Чего хочет 185, статья. Ага, и что? Нет, я вас, я слухаю. Ну, вот он мне показал дальше, что такое. Ну, что, присутствует. Здесь меня о Вы мне не назвали причины, поки я мою заявку нет, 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 нет. нет не имею объективной причины. Подождите. Все вот эти законы, абсолютно, которые были изданы, особенно, которые вышел с 18 человек, все противоречат Конституции. Все просто все раз. Верховная Рада она уже когда была, когда просрочка была. Все, что они пишут, это все, это, ну, это, ну, это на листочке я написала, на стене написали. Понимаете, все, что они пишут, это уже незаконно. Вот вы, вы поймите, что вы делаете. Вся Украина в шоке, вы даже не представляете, насколько. Что хорошо, а ничего хорошего, ничего. Вы же против своего народа внутри. Вы и все такие, как вы, Тоже, вот это все, что вы творите. Ну как это? А знаете це... что? А дивите, вот зараз він вам не покажут, что дали. Вот вопрос. Сейчас, вообще, на погано, ничего не, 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 не закон, він вам не покаже, что дали. Так не почекайте. Не-не-не, что 85, не, не, а я вам кажу, что все закон, а так правильно, так что будем, якщо не покажут. Таким законом. Так правильно, ну, в том-то все и дело. Вот этот закон, который где был написан нашей просроченной Верховной Радой, он уже не может действовать. Это раз. Во-вторых, вы ну, Конституцию изучали. Изучали. Ну, и скажите, где в Конституции вот это все, что написано, вообще противоречит в разрез? Стосовно чего? Ну вот. Опять повторяю, если пока, що буде, говорят, що, що там, що? 185, не показывает, что будет, не говорят, что там, что. 185, восемьдесят пятый, если не поработать. Вот, стосовно цього. Яка не покор, он шура, в чем корица. Смотрите, я вам объясняю. Нет, це ви, Нет я вам объясняю, вы не если вы так будете делать, если вы мені так будете. будете И что дальше? <проводили> И что ну, дальше объясните? Че вы к людям цепляете? Так мы не работали. Правильно, правильно, нет, против нет, не нет, не вы идете против идете против закона, да, идете против закона, вот На правильно, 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 открыть вам конституцию?